Ты еще типа за второй монитор же выходить не будешь. А, кстати, да. Фига. Попробуй. Вроде должен он. Просто привыкнуть нужно. Как тебе первый битнет? А, Я свой челлендж или ты? у меня рекорд побольше. А у меня механика посложнее. Это вот помнишь, как в листе скиллсеты? Да. У тебя больше наводить, а у меня больше это тактика. А. Я тебя понял. Так, я походу понял Тихо. тактику. Чё? Ого. Тащи. Давай. Вот чё я не так делаю, я не понимаю. Погоди.
Я прошел. Красава, Я прошел. красава. Новый хардест. Да.